Всем привет! Это моя палочка, емкость, клей. Извините за посторонние звуки. Крем. Я могу еще добавить. Перемешиваю. Показываю вам мой тюбик клея. Еще чуть-чуть крема. Снова перемешиваю. Долгий процесс. Что поделать? У меня потому что сегодня хорошее настроение. Кстати, при чем тут это? Да и ладно, проехали. Снова перемешиваю. Теперь я хочу добавить краситель. У меня он белый и как перламутровый идет с блестками. Добавляю и снова процесс перемешивания. Перемешиваем. Можете даже перемотать, потому что долго это будет происходить. Потому что там он как перламутровый идет, и его надо подольше мешать. Но я добавляю активатор. У меня с набора он остался. Я добавляю по 3 капли, потому что у меня клей канцелярский. Его это можно перезагустить и будет как резина. Но я этого не хочу. Еще чуть-чуть. Во какой процесс идет. Мне так нравится перемешивать, но зато долго это будет. У меня такой клей, и он, как не знаю, такой долго вечный. Вот, я перемешала, я вам не показала. Я еще добавила чуть-чуть фиолетовую краску и чуть-чуть пенки для бритья. Извините, просто выключился. Вот у меня такой получился слаймик. Ладно, всем пока. До скорых встреч.